выхлопную. Поставил назад бочку. Все красиво, все хорошо. Но до единого момента. Выпуск. Почему она перекосила? Эта подушка ушла чуть-чуть. И это. Что-то неровно она стоит. Естественно, перекос идет туда, она идет сюда. Вот так. Наши заводские детали. Бочку вернул назад, потому что проставка аж на... Проставка на 7-12 миллиметров короче. И она втягивает все. Нужно или разрезать где-то резонатор, или саму проставочку. Вернул назад, с муками, но вернул. Машина начала тише работать. Я это понимаю, идет нагрузка на двигатель. Так, второй момент. Побывал в 4 мастеров в своем славном городе. Громыхает в левой стороне. Вот этот вот стук. При езде по ямкам это вообще громыхание. 4 мастера увидела машина. Никто не определил причину. Стойки, стойки, стойки. Поменял стойки, стук остался. Правда, чуть-чуть лучше начала ехать по ямкам. Ну, спасибо за внимание. До свидания.